Смятение президент имеет право приостановить действие силу всех органов власти на территории Автономной Республики Крым и назначить прямое управление и назначить своего. Да, это очень важно. Мы очень долго спорили, вернее, мы недолго спорили в рабочей группе. Я сейчас не помню, кто нашел эту идею. Мне кажется, я не буду сейчас говорить, я могу ошибиться, но один из наших членов рабочей группы, и мы все единогласно приняли вот такую норму. То есть вот это то, что хотелось бы донести до украинцев, которые не понимают, что такое автономия, которые боятся. В документах это полностью открытые карты, это полностью открытое сердце. Крымско-татарская автономия как субъект, как право народа на самоопределение в составе Украины. Это прописано будет в Конституции Украины, не где-нибудь в другом месте. Президент в случае угрозы сепаратизма имеет право ввести прямое правление. Это такое, знаете, вот то, что вы сейчас рассказываете, это такой просто вот настолько искренняя подача, что посмотрите, мы чисты, мы открыты, у нас нет двойного дна и каких-то скрытых мотивов. Услышат ли украинские политики? Мне очень интересно, как мы будем все вместе собирать вот эти голоса в Верховной Раде. Нужно ли выходить на какой-то митинг? Нужно ли начинать какую-то общую акцию? Вы хотите, чтобы я был еще более откровенен? Я скажу одну фразу. Обязательно наступит такой момент, когда все наши партнеры, которые бесспорно хотят восстановления территориальной целостности украинского государства в международно признанных границах, но они здесь настолько искренни, потому что понимают, что нарушение этих границ это просто удесятеряет загрозу над их государствами. Я сегодня утром имел встречу вместе с другими членами Меджлиса с делегацией Сайма Латвийской Республики во главе с председателем Сайма, и мы как раз эти темы обговаривали. И поэтому вот при таком представлении, если часть украинских политиков просто они будут заниматься исключительными спекуляциями ради того, чтобы попытаться нарастить какие-то собственные свои, я не знаю, политические мускулы, то позиция наших партнеров, она будет не менее конкретной и четкой, нежели в других сферах, связанных с реформированием украинского общества. И они это будут делать не для того, чтобы, скажем, не потому, что испытывают особые симпатии к крымским татарам, хотя надо сказать, что мы довольны и признательны поддержкой очень многих правительств. Но эта поддержка, она вытекает не из каких-то чувств, а она очень построена на ощущении, на сознании справедливости, в какой-то мере даже на прагматизме. И поэтому тогда, когда ситуация придет к тому, что будет некий общий стол, за которым будет сложнейшая, может быть, где-то ожесточенная борьба за Крым, тогда партнеры очень будут свою позицию определять, исходя из того, кто какое будущее предложит Крыму. И в этом будущем партнеры будут оценивать, какие шансы есть на спасение, сохранение крымских татар. Слушайте, это потрясающе, то, что вы сейчас рассказываете. Ведь фактически, что сделала Россия? Она нарушила международное право. Она его разрушила во всех сферах. Мы видим, как оно сыпется сейчас. Международная архитектура, как карточный домик. И фактически получается, что у крымских татар ключ от восстановления международного права. Знакомы ли вы с моим молодым коллегой Сулейман Мамутов, молодой юрист, международник, и он был недавно в делегации Меджлиса на постоянном форуме коренных народов в Нью-Йорке. И его выступление было посвящено исключительно тому, что международное сообщество должно больше обращать внимание на то, что при вторжении военном России и дальнейшей оккупации Крыма было нарушено два направления основоположных международных норм, кроме принципа территориальной целостности государств, это права коренного народа. И это нарушение есть не менее для России, должно быть для России не менее критическим, чем нарушение целостности государства. Безусловно, спасибо большое. Рифат Агапов, благодарим. Спасибо. Рифата Чубарова, главу Меджлиса крымско-татарского народа. И в заключение мне хотелось бы напомнить, что буквально меньше чем через год после того, как крымско-татарский народ был депортирован со своей родины, в Крыму прошла Ялтинская конференция. Черчилль, Рузвельт, Сталин.
Черчилль и Рузвельт делали вид, что они не понимают, почему Крым пуст. На той конференции прописывалась вот та самая мировая архитектура, которую разрушил Путин. И я надеюсь, что мы ее восстановим. Вот тогда депортация будет. Тогда мы ее победим, тогда мы преодолеем последствия вот той страшной депортации 18 мая 1944 года. На этом я прощаюсь с вами. С вами был ЮАКрым, ведущая Лариса Волошина. Для того, чтобы быть всегда в курсе событий, подписывайтесь на нашу страничку в Facebook. Хреново. За такое можно и под трибунал. Что там? Товарищ генерал, диверсант Волынов ликвидирован. Товарищ генерал, может быть, я сам смогу? Отставить. Здесь нет. Ты уверен? Мир вашему дому. Мираба! Ты уже здесь? Я же говорил, что встречу. Ты забыл? Анна, вам хочу вас познакомить. Это мои боевые друзья. Владимир Нарышкин и Франсуа де Жофр. Очень приятно. Спасибо. Ты могла себе представить, что в нашем доме соберется 3 героя? Алла-алла, ну и героев надо кормить. А это моя сестренка, Миасер. Владимир. Франсуа. Мессер. Юнкерс летит. Приземляйтесь, истребители. Проходите. Две золота.